Bugatti отказалась от турбин и двигателя W16. Новый гиперкар Tourbillon имеет алюминиевый V16 объемом 8,3 литра и углом развала в 90 градусов. Двигатель создала легендарная компания Cosworth, поэтому он имеет сухой картер, карбоновый впуск и 1000 атмосил при 9000 оборотах. Отказ от турбо W16 обусловлен большим количеством выделяемого тепла, а также лагом турбин. Поэтому Tourbillon имеет 3 электродвигателя мощностью 800 сил.